Приближается отопительный сезон, и я все чаще буду вам рассказывать об отопительных печах. Производство компании Визуи Triumph 180, чугунная печь весом в 100 килограммов без малого, имеет толщину чугуна 12 миллиметров, марка чугуна SC20, но поверьте, для отопительной печи это не так уж и важно. Итак, давайте коротенько о преимуществах и недостатках этой печи. Итак, значит, варочная поверхность, съемные блины мы наблюдаем. Небольшой толщины отсекатель, это, конечно, минус, но он съемный, это плюс. Дымоход только верхний, заднего нет. Есть модификации со встроенным теплообменником для нагрева воды либо в системе отопления, либо в баке для бытовых нужд. Сама печка, как мы видим, сделана из двух половинок. Дверка. Дверка газоплотная. Так, да, вращением этой ручки мы отодвигаем или прижимаем пластину, подающую воздух. Все самое интересное находится внутри печки. Смотрите, на самой печке подача воздуха расположена снизу, но зольника и колосника здесь нет. Здесь осуществлен принцип подового горения. То есть, как вы видите, ребра, которые находятся на стенках печи, не дают дровам плотно прижиматься. И воздух проходит из нижней зоны печи в верхнюю, где производится верхнее боковое горение, подовое. Печь стоит в районе 45 тысяч рублей. И я думаю, всегда найдет своего покупателя. Эти и подобные замечательные чугунные и стальные печи вы можете приобрести у нас в магазине Парк Горького по адресу город Бор, улица Советская, дом 7, корпус 3, телефон 8 903 044 08 08. Ждем вас.